Спасибо. Вот. Заслуженная победа, то есть красивая игра. Вы сегодня в роли догоняющих по сравнению с первой игрой. То есть, ну, в любом случае, если несмотря на счет, вы довольны игрой, то есть как играла команда и вообще. Атур, дай... Ну, эмоции очень переполняют. Скажем так, как, так как наслаживалась первая наша игра с финкором, ну, я считаю, что финкор, наверное, и выиграет, и может быть в финале решающий матч. Потому что, ну, скажем так, концовка. Ну, я не знаю, что сказать. Считаю, что в принципе мы уже довольны сезоном. То, что мы вышли в финал, считаю, в равной лиге нашей по, по уровню соперников. Это у нас уже, можно сказать, достижение. И считаю, что как бы для нас уже финал это, ну, это уже многое. Но стараемся выиграть этот матч. Не могу чего говорить, эмоции зашкаливают. Ну, что скажете команде? Ну, скажу команде, пусть недооценивает соперников, потому что по последнему интервью капитана. Были уверены, что выиграют. Ну, скажу так же, что и мы стараемся тоже быть уверенными. Но не настолько. Ну, где-то, наверное, желание, может быть, в конце у нас, ну, огромное было желание не проиграть. Моменты, ну, думал, что удача уже отвернулась. Но в концовке сирены забить гол, это, конечно, просто ну, супер. Так что будем, будем ждать финала. В финале удачи вам с предыдущей. Спасибо, спасибо. Болельщики соберутся, поддержка будет у нас сумасшедшая. Спасибо. Внутря на то что вы проиграли хочу, чтобы не расстраивались, да, то есть в любом случае поздравляю с выходом в финал за третье место. Вот игра была, ну, одна из лучших на чемпионате в этом году. Э -э старались, бились до последнего. Ну, в любом случае, что чего не Спасибо хватило? Большое. Э -э наверное, собранности не хватило, так как пропустили, выигрывали в счете 4:2, оказалось бы вроде уже в руках у нас финал был но пропустили гол там, за 5 минут до конца. И вот последние минуты почему-то побежали все забивать. Пятый гол, хоть надо было немножко остаться в защите и, соответственно, сыграть на результат, но почему-то ребята побежали, не знаю почему. В прошлом вашем полуфинале, да, то есть после него, э если ты ваша команда говорила, что я вы да, выиграл, Я не отказываюсь от своих у слов. Просто недооценка соперника Нет, который не сыграла почему? Своего. Сегодня ребята хороший состав собрали. И, ну, я не знаю, я остаюсь при своем мнении, я считаю, мы все-таки лучше играли. мы сегодня. Моменты у нас очень много было нереализованных моментов. Особенно 3 в 1. Да. Особенно <свят> такие моменты, как 3 в 1. И, ну, наверное, ребята что-то хотят лучшим бомбардиром, наверное, хотели стать, не хотели отдавать. Я все равно считаю, мы достойны финала и мы лучшие в этой четверке, кто Но не повезло это. Не повезло, да. Ну, в любом случае, удачи. Спасибо. В будущем. Да. До свидания.